Расточили блок, забрал. Вот так теперь выглядит красиво поршневая. Под 0,5 сделали росточку и сверху проверили геометрию блока. Все нормально. Сейчас беру, устанавливаю коленвал. Блок промыл, продул, очистил от стружки, от всего. Коленвал точно так же продул весь. Беру, устанавливаю новые вкладыши, укладываю вал и протягиваю его. Вкладыши взяли фирмы Taiho M3109A стандарт. Идут на корейские двухлитровые двигатели G4KD, G4 на которые каждый вкладыш измерили и шейку коленвала даже шлифовали, подшлифовывали под каждый вкладыш. Устанавливаю вкладыши. Вкладыши в блок с проточкой, а нижние вкладыши у нас получается без проточки. Нижние это в бугеля, которые. Беру монтажную пасту. Монтажная паста ВМП Авто 1422. Я разной пользуюсь. Бывает в аэрозоле красной пользуюсь, бывает такой пользуюсь. Паста нейтральна к маслам, поэтому первый запуск она выдерживает вообще идеально. Даже если есть какое-то масляное голодание небольшое, она все это выдерживает. А потом она растворяется в маслах. И все. Вот эти места под бугель, где не бугеля, а под сегменты полумесяца, полукольца, их тоже смазываю и на них приклеиваю. Сцепления здесь нет, коробка не механическая. Поэтому они не изнашиваются напылением. Я ставлю коленвалу. Металлической частью ставлю к блоку. Укладываю вал. Вал, как я и сказал, остался в стандарте. Но самое удивительное, что вкладыши Taiho пришлось под эти вкладыши стандартные подгонять шейки, потому что вкладыши стандартные фирмы Taiho изначально так полукольца стоят, все стоит.
изначально потолще родных. Понемножку добавлю здесь по точке. Также в крышке, в коренные вставляю вкладыши, и вкладыши тоже смазываю. Вкладыши установил, смазал, резьбы смазал и шляпки болтов смазал. Устанавливаю на место. Это у нас третий, они все подписаны, смотрят уголки вперед. Первый, второй не подписаны. Четвертый и пятый. Наживляю. Ну а дальше беру динамометрический ключ. Болты затянул по схеме, как на Г4КД двигатель. Поставил 34,5 ньютона-метра. Протягиваю болты, а потом доворачиваю 2 раза по 90 градусов. Комар. Ну все, 34,5 затянул. Да. Беру, ставлю метки маркером. Метки поставил. Ну а теперь 2 раза по 90 доворачиваю. И вот эти метки у меня будут вот здесь вот. Поехали. Вот, все болты повернул. И доворачиваем еще. Теперь, чтобы вот эта метка сверху была.
все болты довернуты. Ну и можно попробовать, как вал крутится. Болт не закручиваю, просто на противовес. Учитывая то, что паста густая, вал крутится свободно. Вот так вот. Ну а теперь можно поршни собирать, кольца поршневые одевать. Поршни я сам не переставлял, отвез, мне все переставили, старое спрессовали, новое запрессовали. Поршни 3 штуки я установил, кольца собрал. Сейчас покажу на первом цилиндре какой тепловой зазор. Поршни и кольца фирмы Автовелт. Это 0,5 поршни. ПН 32751. Так, где здесь больше нету? Ну, 32750 это стандарт, а 32751 это 0,5. Вкладыши установил. Вкладыши R3109A стандарт. Это для 4КД, которые это 2 двигателя. Как и сказал, коренные и шатунные вкладыши под стандарт. Из стандарта пришлось подгонять. Кольца поршневые у нас в данном исполнении устанавливаются вот этими обозначениями вверх. Это верхняя компрессионная, это средняя компрессионная. Здесь даже канавочка есть маслосгонная. Ну и маслосъемные. Маслосъемные я беру вот 2 торца, соединяю. И когда оно изгибается вниз, оно только в одном положении может вниз изгибаться, это будет у нас смотреть вниз. И точно так же второе кольцо. Вот если оно изгибается вверх, мы разворачиваем, оно будет у нас смотреть вниз. Так. Идем, попробуем первое компрессионное. Вставляю в цилиндр кольцо. Поршнем его немножко утоплю и замеряю тепловой зазор. Так, ну вот у нас что, попробуем 0,2, 0,20, 0,2 проходит, 0,25 попробую. 0,25 проходит. Так, 0,3 пробую. Все, плотно. Тепловой зазор 0,3 сделали, но я его туда с силой загоняю. Если даже щуп отпустить, о, щуп держится. Поэтому здесь получается где-то 0,27, 0,28, 0,25. Даже туговато входит. Одеваю кольца. Я когда разобрал, говорил, что я покажу поршень первый, что с ним произошло. Вот он, первый поршень. Вот так вот он разрушился. Что этому последовало, непонятно. Но дело в другом. Выломало кусок поршневого кольца. Вот он стоит боком. Вот если посмотреть, вот он. Здесь кусок поршневого кольца выдернуло через поршень вверх. И вот по поршню видно, поршень надолбанный. Его подняло.
И на головке тоже набило. Но головку промерили, страшного ничего нет. Здесь, разумеется, продернуло его вниз, завальцевало второе компрессионное кольцо, а маслосъемное не тронуло. И вот этим делом подрало весь цилиндр. А поршень, он не прогорел. Именно сломало кольцо. Ну и как видно, сильно разбита канавка. Даже вот сейчас щуп возьму, померю между кольцом и поршнем, какой зазор. Зазор сильно большой. Я вам в стороне померил 0,7 миллиметра. Зазор между кольцом и поршнем 0,7 миллиметра. Считай, размер под второе кольцо, даже 0,75, наверное, залезет. — 0,75 влез. Ну-ка, 0,8. 0,8. — 0,85 не лезет, 0,8 лезет. А здесь кольцо миллиметровое, 1,2, по-моему, миллиметра. Вот оно. И из-за того, что так сильно разбило канавку, вот из-за этого и сломало кольцо. Просто время, просто выработка из-за тонких колец. Есть с усиленными кольцами, с утолщенными комплекты. Но в данный момент мы его найти не смогли, поэтому ставим такие. Собираю. Камеру не включил, маслосъемное кольцо поставил. Вот это кольцо, как я и сказал, в данном исполнении ставится наверх, размер 0,5, все видно. Просто берем, в канавку вставляем и как бы проворачивая, заводим его. Ничего не расширяю, просто завожу. И опускаю. Все. Точно так же и это кольцо. Вставляю, заворачиваю, и оно, скажем так, само заходит. Все. Остается только смазать и устанавливать. Вкладыши смазываю. Монтажная паста, как я и показывал, на которую вал садил 1422. Прям обильно. Не жалеючи. И можно идти поршни устанавливать на место. Собирать на пасте хорошо. Беру моторное масло. Моторным маслом цилиндры смазываю. И заводись.
Также смазываю поршень каждый. Так, оправочка. Точка у нас вперед смотрит, позиционирована. Кольца разводим на 120 градусов, чтобы они у нас смотрели. Поршневые, ну, знак Мерседеса. Так, про точку я сказал. Беру моторное масло. Также обильно поршневую смазываю. Кольца тонкие, хрупкие, с ними надо быть аккуратно. Надеваю оправку и затягиваю. Здесь равняем, чтобы у нас край ровно был. Так, точка вперед. Устанавливаем. Это первый цилиндр. Первый. И потихонечку молоточком, деревянной ручкой если по какой-то причине чувствуете, что упирается, снимайте, поправляйте. Если кольцо из-под оправки выскочит, вы его просто сломаете. Разворачиваем. И ставлю крышку. Крышка, замок к замку. Подкручиваю, а затягивать буду уже моментом. Ну и аналогичным образом устанавливаю все остальные 3 поршня. Все поршни я установил, выставил 19,6 ньютона-метра, 4, 5, 6. Затягиваю сначала этим моментом, а потом доворот 90 градусов. Здесь болт я вкрутил. Девятнадцать и 6 завернул. Теперь ставлю метки и доворачиваю 90 градусов.
Все. Все крышки, да, вернул 90 градусов. Сейчас разворачиваю. И делаем 2 прохода. 3 прохода. Все крутится, все нормально. Устанавливаю снизу полуподдон. Я все здесь обезжирил. Сейчас беру, распаковываю ремкомплект. Ремкомплект заказали оригинальный. 1000 B334. Достаю задний сальник коленвала. Вот он, передний и задний сальник. Сразу устанавливаю его на место. Почему сразу устанавливаю? Так его легче поставить. Все, сальник установил. Полуподдон протер, обезжирил. Здесь блок обезжирил. Тонким слоем герметик нанес Victor Reigns. Здесь толсто не надо, здесь прилегание хорошее. А вот место вот здесь вот лактайдом герметик анаэробный. Это у нас с маслонасоса подача на масляный фильтр. В этом месте его лактайдом. Закрываю полуподдон. Сидит на направляющих. Наживляю болты. Так. Сначала длинные, потом коротенькие. Так, этот болт здесь, этот здесь, этот у нас здесь. Так. Сюда у нас еще один болт идет. Здесь. Так, сюда. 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 Где? Сюда. А здесь остальные у нас короткие. Сюда. Сюда. И сюда. Подкручиваю их. Здесь даже он сбоку видно, герметик выступает ровным слоем, тоненько.
Беру динамометрический ключ. Здесь полуподдон 3 этапа затягивается. Первый этап 7,8, 8,8. Ну, можно 8 ньютон-метров тянуть. Второй этап 15,1, 18,6. Можно 18 тянуть. И третий этап 23,5 или 27,5. Я затянул где-то 26. Первых два этапа не показываю, покажу уже последний. Первый протянулся, прошел, поставил, все-таки не 26, 27 ньютон поставил и поехали на чистую. Все, полуподдон я протянул. Поддон пока не ставлю, маслонасос пока не ставлю. Разворачиваю двигатель. Протираю и обезжириваю сверху площадку. Устанавливаю прокладку и устанавливаю головку. Обезжириваю. Вот эти места на прокладке, где у нас выход на соединение передней крышки и головки, как на блоке, так и на головке я герметика тонкий слой нанесу. Много не надо, но он здесь должен быть. Укладываю новую прокладочку. И укладываю головку.